Так, Mercedes Vito 15 плюс погода. Кардан прикручен у нас сзади. 4 болта. Подвесной 6 болтов. И на коробке тоже 4 болта. Как его разобрать? Мы меняем подвесной, зашумел. Что мы делаем? Здесь вот шайба, вот она выполняет роль пыльника, завальцована, потому что внутри находится шрус. Отвертка развальцевали и легким движением руки и ударом молотка мы ее сносим, и у нас так вот вываливается весь шрус оттуда. Вот сейчас вы наблюдаете. Вот. Сейчас мы его разбираем дальше, покажу. Кольцо? Вот оно здесь. Оно кольцо. Вот оно. А, оно вывалилось. Все вижу. Вот оно на этом. А что, мы его назад поставим потом? Конечно. Все, сняли вот так пыльничек. И все. Подвесной. Снимаем. Сейчас в тесочке. Защитная. О, со звуком. Так, там пыльник, наверное, металлический стоит сверху. Ну, это вот пыльник. Сейчас мы его снимем. На тени подвыла мою резинку, а я потихонечку сейчас так и буду сбивать. Перекручу на 180. Делаем то же самое. Пошел. Еще раз то самое. Подрыхтуем его. Он там вообще вручную дошел хорошо. Да, он на прессу. Ага, есть. Все, отлично сняли. Что мы видим? Там стопорное кольцо есть, да? Нету ничего, напрессованный. Напрессованный. И да? так само подшипник запрессованный в этот. В обойму, да? В этот, в резинку саму. Сейчас мы его подшипник или подшипник с вала. Но опять же, нам надо резинку не повредить, чтобы мы могли в эту же резинку потом запихнуть подшипник. Ну, естественно. Поэтому Хотелось бы сохранить. вот то второе кольцо. С кольцом. Нет, там металлическое, она может и подмяться, наверное. Конечно. А как же мы его... Сейчас. Пошел в обратную сторону. Ну, подшипник, чтобы. Сейчас с двух сторон, да? Ты думаешь, отвертками сорвешь подшипник? Хотелось бы. Хороший позыв. Ну, давай сбивать тогда подшипник. Молоток нам в помощь. Пошел. Бинго! Да, сейчас колечко это под... Я подвыровняю. Мы ее сняли. Ребята, обойму вставили. Сняли. Вот этот подшипничек оттуда вот такой был. Он залитый как в резиночке. Ну, свободно отрывается. Запрессовываем назад новый подшипник приобретенный. Номер подшипника у нас вот такой. Так, все запрессовываем. Все резинки оказались у нас целые, все целые. Только вышел сам из строя один подшипник. Вот, мы сейчас его запрессовываем в родное посадочное место.
Старый подшипник. Ну, это установка сама по себе. Рисовали. Димон, он с другой стороны не вылез. Да там этот, ровная упор. Все. Все. Все, хватит. Обойму мы использовали из нашего подшипника старого. Сбросили, поставили. Отлично. Замечательно. Как родной, да? Угу. Как влитой. Видео я включил. Так, начинаем сборку кардана 407 Вита. Ставим пыльник, который мы сняли. Он металлический. Он защитный получается подшипника. Туда ничего не попало. Так, ставим сам Оставку. подвесной. Ага. И будем запрессовывать, забивать сам кардан. Подшипник. Ага. Сейчас я обойму возьму. Сейчас мы берем вторую обойму. Повторюсь. Значит, мы сняли его с машины. Снимается он в двух местах. Откручивается спереди. Вот. Откручивается сам подвесной. Он здесь один. И откручивается сзади. Везде по 4 болта. Потом развальцовывается шрус. Здесь вот мы его развальцовывали. Вот и все. И все, и так вот снимаем. Сейчас прессовываем. Обойма старая подшипника. Димон, не шумит, не? Не. Огонь. Отлично. Второе. Ставим следующий, да. Сейчас. Легенькая. Подвыровняем. Сейчас его отреставрируем. И готовим шрусик сейчас. Когда мы его разбирали, я, конечно, постараюсь видео поставить. Разбор шруса, вот он стоял там. Мы ставили такой съемничек. При снятии съемничка у нас колечко выскочило. И шрус вот так вот выскочил. Именно оттуда с обоймы. Так, поставили мы. Сейчас Димон проставочка еще раз пробьет. Значит, повторюсь, вопрос цены. Значит, подвесной оригинальный стоит от 5 до 7 тысяч гривен. Не у официалов, но это оригинальный. Турецкого производителя я уже нашел. Он новый стоит в районе 1000 гривен. Вот. Мы купили подшипник, номер я потом вам покажу, за 150 гривен. Ну, правда, надо будет проделать вот такие мероприятия. Ты знаешь, что мы поискал, нигде не нашел, как демонтируется и как его делать подвесной видос. Только чисто в целях ознакомительных, чтобы люди не искали, а уже знали, как Димка его сделал. Так. Пошла актерская карьера. В гору, да? Так. Сейчас мы одеваем его как раз на направляющий. Он нам очень плотно одевается. Ну все, мы его одели. Это пыльник шруса. Все, вот у нас. Шаметка не слетела, нет? Нет. Не, вот она. Обязательно Сейчас я- поставьте меточку. Да, домечим ее. Вот она. Старая. Я даже ему и не представляю. Вот тут же. Вот она. Да. Замечаем. Ну, сейчас интересный остался один вопрос. Соберет ли Дима шрус до кучи? Вот так вот. Берем.
Димон, я бы взял, но оно грязное. Я пропущу этот момент. Сейчас. Слушай, что это за кольцо такое получилось? Оно такое есть мятое, да? Или оно так мы его смяли на? Да нет, ну треугольное на 100% было. Ага. Оно становится вот здесь. Здесь же конус присутствует, и он защелкается. А назад, соответственно, вот. Я понял. Алло, это Андрей. У нас человек уже подъезжает к вегетарианам. Ну все, отлично. Отодвинуть. О, вообще класс. Мы сейчас отодвинули. Слушай, ну кувалдой, если мы молотили, мы бы его не сбили, наверное, да? Слушай, ну... Тут есть. Это, Виталь, а ну подударь молоточком кольцо. Почем? Да погоди. Виталь, Давай я Туда. ловко что-то. Говори, что надо. легенько подударь по колечку, чтобы защелкнуть его. Ага, еще. Сейчас, секунду. Давай, так. Есть. Сейчас, вторая половинка. Есть. Короче, без молотка никуда, я понял, да? Пальцы аккуратно. Сейчас, секунду. Так. Дома. По-моему, оно, да, оно слышно было даже, что вошло. Чуть-чуть подправим. Есть. Интересное, конечно, кольцо. Ни на что не похоже. Мне интересно. Вот так вот. Продолжаем дальше. Мы собрали, установили кольцо. Поближе, сейчас приближу. Установили кольцо. Сейчас будем сам собирать шлюз. Закончим. Димон, а это что такое? Шуз, маска. А, смазка шелка, все, я понял. А, у нас же о. Слушай, а там что, нет дальше отверстия, да, завальцовано? Да. А, там дальше все закрыто. Ну все. Все в детстве играли подшипниками. Пожалуйста, есть возможность. Лет 40 не игрался, да? И тут на тебе снова в шарики. Хлопцы, когда будете вырывать, обязательно положите тряпку, чтобы он упал не на мусор, чтобы не сметать, а именно на чисто. Вон еще один шарик. Я вижу, сейчас. Вот тут есть. Ага. Проворачиваешь, я понял. Приподнимать? Легенько. Опять выпал. Разобрался. Так, Димон, я На- тебе- на- на подожди. Я сделаю сейчас вот так вот и подставлю. Вот так вот лови его. Что он играет. Так, все на месте. Вот. А ну совпали рисунки? Рисунок, да? Ну, все на местах. Да. Сейчас еще один молоточек. Да. Значит, тут придется подложить немножко, чтобы удобно было для руки. Сейчас Димон его легким ударом молотка загонит этот шрус на место. Мы завальцуем вот этот пыльничек назад. Он металлический. Вот завальцовывается. И все, шрус собран. Подшипник на подвесном поменян. И будем устанавливать уже непосредственно на машину. Сейчас сниму последний удар, как он залазит туда. Все. Я держу. Не лезет. Плывет. Сейчас. Так, надо помощь. Ну, тут понятно. Так,